Я памятник себе воздвиг нерукотворный. К нему не зарастет народная тропа. Вознесся выше он главою непокорной Александрийского столпа. Нет, весь я не умру. Душа в заветной лире. Мой прах переживет и тление убежит. И славен буду я. Доколь в подлунном мире жив будет хоть один пиит. Слух обо мне пройдет по всей Руси великой и назовет меня всяк сущий в ней язык. И гордый внук славян, и фин, и ныне дикой тунгус, и друг степей калмык. И долго буду тем любезнее народу, что чувства добрые я лирой пробуждал. Кто в мой жестокий век восславил я свободу и милость к падшим призывал? Велению Божью, о муза, будь послушна, обиды не страшась, не требуя венца. Хвалу и клевету приемли равнодушно и не оспаривай глупца. Мой друг, очисти, посвяти души прекрасные порывы.